Вкусного всем. Это, пожалуй, самый вкусный карп, которого я ел. А поесть я люблю. Простые и доступные составляющие, хоть это и одна из восьми китайских кухонь шандунская или кухня-лу которая считается самой богатой благодаря дарам теплого моря и мягкого климата. Первый рецепт карпа по шандунски датируется 12 веком до нашей эры. И сам Конфуций в 4 5 веках до нашей эры рекомендовал карпа по шандунски своим ученикам. До сих пор этот отточенный рецепт один из самых вкусных и популярных в китайской кухне. К рыбе обычно такие требования. Карп лучше речной, а еще лучше самец. Он более вытянутый, чем широкая самочка. В Китае идеальный карп из реки Хуанхэ. Очистим от чешуи, тщательно очистим от внутренностей и выдернув их, перехватив у головы одним движением, чтобы не повредить желчный пузырь. Что делать с молоками или икрой на ваше усмотрение? С реберных костей тщательно удалим кровь, промыв хорошенько, удалим жабры, подрезав их возле макушки и подбородка, назовем это так, промоем снова. Благородный карп, по поверьям китайцев, однажды перемахнув через пороги Хуанхэ, превратился в дракона. Это символ перерождения учеников в специалиста, благодаря упорству и настойчивости. Не зря карп считается почти обязательной пищей учащихся. Сначала надрезы в сантиметре от жабр и за 3-4 сантиметра от хвоста. А затем помассируем слегка спинку между надрезами. Мы будем вынимать сухожилие. Видите, вот такое беленькое по центру спинки. Тут главная трудность зацепить его ногтями или пинцетом. Китайцы считают, что оно портит вкус и удаляют его, хотя с такой традицией я сталкиваюсь впервые. Оно легко вытягивается, когда подцепили, также поступим и с другой стороны. Впрочем, вы можете не заморачиваться я повторяю китайскую традицию разделки. Далее с шагом 2,5 см приблизительно делаем надрезы на глубину около 1 см затем подрезая почти горизонтально мякоть с кожи на ширину пару сантиметров, как бы выворачивая полоски в сторону головы. Кости брюшка и хребта остаются. Так продолжаем до хвостового надреза, выворачивая лепестками полоски. При этом они продолжают крепиться к основной части на спинке и брюшке. Повторяем операцию с обратной стороны. В результате рыба имеет вот такой вид. Если держать головой вниз, полоски, как лепестки цветов, открываются. Рыбу необходимо замариновать, чтобы избавиться от рыбного запаха. Китайцы применяют такой маринад. Шаосинское вино, пару столовых ложек. У меня большой карп на пару кило. Рисовое вино, конечно, можно заменить белым сухим, но будет не совсем то. У рисового кулинарного свой непередаваемый привкус. Соевый соус пару ложек. Щепотка соли. И немного черного молотого перца. Перемешали и вручную, можно конечно кисточкой, но руками будет удобней. Начинаем смазывать всего карпа. Сначала брюшка, а затем особо тщательно надрезы и внутри и снаружи. Необходимо тщательно смазать маринадом всю рыбу от головы до хвоста. В процессе смазывания вы будете видеть, где успели, а где нет. Мясо от воздействия маринада будет немного темнеть. Уложили в блюдо, полили оставшимся маринадом и оставим на 30 минут приблизительно, можно и дольше. Пока маринуется рыба, приготовим панировку. Крахмал 3 части, грамм 200, зальем водой. Добавим муку 1 одну часть, грамм 60. Должна получиться вязкая паста. Тогда панировка будет толстой и корочка плотно закроет мякоть, которую мы надрезали. А также подготовим овощи. Зеленый лук около 50 стеблей. У него возьмем только белую нежную часть. Разрезав вдоль, нарежем полукольцами. Чеснок зубчика 3-4. Нарежем мелкими кубиками и имбирь сантиметра два с половиной. Куда уж в китайской кухне без этого трио. Это большинство китайских рецептов. Тоже миленько нарежем. А также создадим основу соуса. 5 столовых ложек воды. 4 столовых ложки уксуса. И 3 столовых ложки сахара. Соотношение обычное, но вы можете изменить его под свой вкус. Подкислив или подсластив а также столовую ложку соевого соуса. Хотя последние не всегда добавляют, иногда подсаливая солью или добавляя глутамат натрия. Время маринования рыбы подходит к концу. Прогреем в воке растительное масло. У меня большая рыба, ушло почти литр. Оно не пережаривается, большую его часть можно будет использовать повторно. Нет вока, используйте широкую и довольно глубокую жаропрочную кастрюлю или сотейник. Важный этап – обработка рыбы панировочной пастой вам необходимо ею смазать всю рыбу, особенно уделяя внимание надрезам. Держа рыбу вниз головой, чтобы надрезы открывались. Эта панировка просто идеальна для этого рецепта. Получается хрустящая корочка, которая сохранит мякоть нежно и при этом хрустит мягко и отчетливо. И хруст сохранится даже после пропитки соусом. В общем, это основа создания фантастических вкусовых ощущений. Тщательно смазали всю рыбу переносим ее к воку и погрузив голову в масло, не опускаем всю рыбу сразу. А пока держим подвешено и поливаем второй рукой ложкой раскаленным маслом. Это делается для того, чтобы затем при жарке разрезы не закрылись, а были в открытом виде лепестками. Поливая маслом, мы затвердеваем панировку для сохранения раскрытой лепестковой формы. Когда панировка перестала быть влажной и немного подсохла благодаря маслу, Опускаем рыбу, свернув ее колечком полукольцом. Сначала пузиком вниз. Пузика затвердеет и тогда рыба будет сохранять форму. Периодически поливаем маслом. На большом огне жарим минуты 3. Пока низ не затвердеет в слабо желтую корочку. Затем переворачиваем рыбу осторожно и жарим столько же верхнюю ее часть. Затем осторожно достанем рыбу, а масло прокалим вновь. Оно основательно остыло, рыба большая, мы поливали, температура его снизилась. Если дальше держать рыбу, она будет тушиться и структура мяса потеряет твердость. Поэтому жарим во второй раз. Опять погрузили рыбу в теперь уже очень горячее масло. Таким образом мы придадим хрустящую корочку, а не просто корочку. Жарим до покраснения мяса, минуты три. Снова перевернем и дожарим пузика также. Хрустящаяся в этом блюде важный элемент. Благодаря второй прожарке и мясо приготовится, и форма сохранится, и хруст будет что надо. Убрав рыбу, сольем и большую часть масла, оставив чуть-чуть. А в оставшиеся пару ложек добавим нарезанные овощи, чеснок, лук и имбирь. На огне выше среднего прожарим их секунд 20-30 до запаха. И добавим пару ложек кетчупа или иного томатного соуса. До нашей эры этого конечно не делали, не было в Китае томатов. Но как только появились, понеслось. Томатный соус придаст цвет. Перемешали, добавили основу соуса из воды, уксуса и сахара и соевого соуса. Перемешали. И последняя добавка, разведенная ложка крахмала с парой ложек воды. Это загустит соус. Его необходимо прокипятить для этого. И тогда он плотно покроет что угодно. В нашем случае придаст вкус рыбе. Поэтому кипятим минуту-две. И сразу поливаем этим соусом прожаренную рыбу. Тщательно поливаем. Соус вязкий, необходимо, чтобы он попал во все закоулки. Это называется стиль бау. Когда продукт сначала обжаривается, как правило, в панировке, а затем покрывается соусом или приправами. Карп традиции лу стиль бау. Звучит а по вкусу еще лучше. Панировка пропитается соусом, но хрустящесть не потеряет, а приобретет кисло-сладкий вкус. Это фантастика! Китайцы считают мясо карпа кладезем здоровья, витамины А и Д, лечение всех возможных болезней, от сердечных до кашля и насыщенность энергией ЦИ. Вкус феноменальный. Сочетание нежности карпа с кисло-сладкой хрустящей корочкой просто вызывает восторг. Это один из любимейших наших рецептов рыбы. К вашему столу попробуйте, поблагодарите обязательно. Добрым словом, а может лайком или подпиской. А мы ждем вас на нашем канале Корчма. Впереди много интересного. И будьте здоровы.